Здравствуйте, меня зовут Максим Качан. В данном видео мы разберем процесс подключения розеточной распредкоробки. Питание в нее поступает от распредщита. К этой распредкоробке будут подключены 3 розетки, а также от нее будет запитываться еще одна распредкоробка. В первой части видео распредкоробку будем расключать на клеммниках Waga. Во второй части мы покажем, как удобно выполнять скрутки шуруповертом. Специальным ножом с пяткой разрезаем наружную изоляцию. Теперь достаем жилы из наружной изоляции и обкусываем ее бокорезами. Не забудьте проверить, что вы достали все жилы перед тем, как обкусить черную изоляцию. Иначе придется затягивать новый кабель в коробку, если случайно повредите жилу. Жилы в розеточной коробке соединяются по цветам. Я начинаю расключение коробки с фазных жил. Обрезаем коричневые жилы на 4 пальца. Именно такая длина жил удобна при соединении клеммниками Waga. При большем запасе будет неудобно укладывать жилы в коробку, а при меньшем запасе неудобно одевать клеммники. Теперь съемником Knipex на 10-12 мм снимаем внутреннюю изоляцию. Вставляем жилы в клеммники Waga. В клеммнике прозрачное дно, и мы можем видеть, как мы вставили жилу. Из клеммника не должна торчать оголенная жила, и она должна почти касаться дна. Повторяем то же самое с нулевыми жилами. Обрезаем синие концы на 4 пальца и зачищаем съемником на 10-12 мм. Аналогично с заземлением. После того, как все жилы мы вставили в клеммники, укладываем их в распредкоробку.